Всем привет, друзья! Я нахожусь в городе Новоград Волынский и э, сейчас э, немножечко засниму вам этот город, э, дороги, как все выглядит. Осень. Ой, какая осень? Весна, шестнадцатый год. Такие вот дороги. Э, такие вот дороги. Это э, районный центр. Шитомерская область. Снимаю на телефон. Так все выглядит. Такой скромненький. Ну как везде по Украине, думаю, ни для кого не сюрприз. Вот, как... Поехали дальше. Так, я выключу музыку, чтобы она не играла. Холодно сегодня в Украине очень сильно. 4 градуса тепла. Не тепло, я греюсь в машине. Обожаю ездить в машине, снимать видео. Вот. Так, сейчас мы поворачиваем направо. Так. Сейчас сниму за себя. Мне нужно заехать в банк, в парикмахерскую, потом еще в строительный магазин, потом еще в некоторые еще один магазин, а потом потом другие у меня будут дела. Вот так, вот такие вот дела, друзья. Кстати, сегодня слышали новости. Вы слышали новость о том сейчас а, от Брюсселя теракты там произошли. Я короче в шоке, как в такой стране а, в центре Европарламента, Евро, как они там это все называются, там где Европарламент собираются самые а, влиятельные люди, люди мира. Европы, и там короче вот такое такое горе произошло да и вообще в Украине вот в последнее время какие-то такие вот проблемы да я просто в шоке ладно там э, можно понять э, как там он называется Турция, да, вот это в Турции постоянно какие-то происходят вот эти проблемы потом, потом что еще. Я остановлюсь, это мне как-то не очень удобно этот телефон держать и рассказывать. Сирия, Турция. Вот это Европа, да, вот в Европе. Я просто удивлен. жалко и обидно за людей, за мир, за все, что вот такое случается это с простыми людьми, как-то нигде нету вот, нигде нету спокойствия, да, где-то э, в Европе одно, э, в Турции другое, и везде война, в Украине у нас война, конечно, это очень, э, это очень неприятно, и страшно, когда я в Чехии, да, родители мне тоже звонят, говорят, там, Вова, там, осторожно, никуда не летай, не, ну, не надо ездить. Вот. Ну, конечно, от этого никто не застрахован, да, от, от авиакатастрофы, от, от этих терактов, конечно, дай Бог, чтобы ни с кем это, ну, не происходило, но вот что есть, то есть. Я когда услышал по радио, что такое произошло, ну, я думаю, боже, насколько уже можно, да, вот сколько можно вот этих терактов и этих войн. Этот самолет также в Ростове на Дону, думаю, тоже многие слышали и видели новости. Самая одна из самых безопасных авиакомпаний в мире, Fly Dubai. Этот самолет упал ни с того ни с сего ну, конечно, там есть какая-то причина или э, погодные условия, или там что-то другое, может неисправность реально самолета, или ошибка пилота. Но вот эти простые люди. Конечно, жалко. Ладно, друзья, всем хорошего настроения. Не такого как у меня. Ну, в принципе, я обожаю записывать видео за рулем. Думаю, сегодня еще что-то запишу. Пока-пока.